Всем привет! И сегодня я расскажу о таком упражнении, как тяга средним хватом на средние пучки дель. Она есть двух видов. Это тяга грифа, в частности изогнутого, также можно и прямым делать, но неудобно. И второй вариант — это тяга в блоке, в том же кроссовере, всеми вами любимом. Начнем. Самое первое, что я хотел рассказать, почему-то в этом и в прошлом году эту тягу начали забраковывать, называя ее травмоопасной. Якобы она в любом случае приводит к травме суставных манжетов. Не уверен, что это правда. Может быть, у вас есть свои замечания по этому поводу. Буду рад комментариям и конструктивной критике. Но то, что мне удавалось найти, это только субъективные мнения по поводу вреда этого упражнения. Ничего по поводу этого толкового я не нашел. Да, есть там заметки у Джеффа Кавальера того же, но с другой стороны, это упражнение делают уже с 60-х годов, если не дольше. И все здоровы, все нормально. Я тоже его делаю, у меня суставные манжеты в порядке. Не знаю. Проверьте. Я вам покажу сегодня это упражнение в двух его видах, а дальше решайте, как вам удобно. Мне кажется, что оно не настолько травмоопасное, как его сейчас описывают. Видимо, людям просто не о чем уже снимать. Приступим. Самое первое, что нам нужно, покажу ближе к камере. Средний и безымянный палец должен быть на середине угла, если это изогнутый гриф. Кисти должны быть вниз направлены и расслаблены, то есть мы держим на пальцах и делаем тягу так, чтобы локоть был выше кисти. Опять же, будет проблемой, вот смотря сбоку, если я делаю тягу, у меня вот неправильно, кисть выше и предплечье выше, чем локоть. Будут работать передние пучки дель и предплечья, поэтому мы используем локти. Представляем, что ниже локтя, то есть предплечья и кисти, у нас просто нету. И мы делаем тягу перед собой. Обратите внимание, что от штанги до моей груди есть расстояние. Это упражнение легко спутать с тягой к подбородку, где хват уже, и мы тянем вот так к подбородку. Не спутайте, это разные упражнения. Вот таким образом, с расстоянием и локтями, мы задеваем средний пучок дель. А вот таким образом, без расстояния и локти вверх, мы задеваем передний пучок дель. Не спутайте это упражнение. Опять же, выполняя его со штангой, опускаем до паха, а поднимаем, вот, локоть выше, кисть вниз смотрит, она висит. Не надо ее подрывать на себя, опять же, предплечье будет работать. И мы делаем тоже без пауз внизу. Как в предыдущем видео, кто слушается меня и смотрит все плейлисты, я объяснял, что пауз внизу быть не должно. То есть опустил, постоял, потом поднял опять, опустил, постоял. Да, вы возьмете больше веса, но вы потеряете интенсивность. Учитывайте, что все количество повторений, которые вы делаете в подходах, как я еще раньше говорил, это только влияет на время под нагрузкой. И чтобы с секундомером не стоять на каждом подходе, выбрали, что при среднем темпе вы сделаете определенное количество повторений с определенным весом. И разделили это на фазы нагрузки. Кто интересуется, почитайте про периодизацию, про фазы нагрузки. Очень интересная тема. Если захотите, я сниму об этом отдельное видео. Напишите в комментариях, расскажу вам. Дальше, второй вариант выполнения этого упражнения. В блоке. В блоке сразу покажу. Я буду использовать вот такого типа ручку, просто потому что она шире. Вы также можете использовать ровные ручки любого типа, которые вам подойдут, чтобы делать тягу средним хватом. Не обязательно вот такого вида. Просто главная ширина. Вы чуть-чуть шире будете браться. Все то же самое. Мы также тянем, становимся близко к блоку, так чтобы трос блочный с нижнего блока шел максимально вертикально. И делаем тягу. Я специально в камере стал полубоком либо спиной, чтобы вы видели мои локти, а не трос. Теперь показываю спереди. Да, я делаю тягу.
Трос максимально близко передо мной. Если я отойду назад и буду делать вот эту тягу, меня будет утягивать вперед-вниз, из-за чего будут подключаться смежные пучки плечей. То есть к средней дельте будут присоединяться передние, задние пучки, а может даже и трапеции, если вы новичок и не отделяете ощущения в плечах. Чем хорошо делать в блоке? Так как это сейчас модно называть травмоопасным упражнением, выполнение его в блоке максимально безопасно. Почему? Потому что в блоке, как всегда, идет нагрузка через трос, через направляющие. Соответственно, у вас меньше шансов сделать рывок. Все проблемы появляются от резких движений, от рывка. Если вы дергаете штангу, если вам тяжело, вы набрались эго, и вы начинаете брать большой вес и закидывать спиной, там, помогать и так далее. Здесь это не сильно хорошо получится. То есть нагрузка будет постоянной. Если у вас болят плечи, можно не спеша спокойненько сделать упражнение в блоке, а не со штангой. Тем самым и плечи сделал, тренировку не пропустил, и в какой-то степени даже можно его залечить, потому что есть обогащение кровью плеча. Смотрите все мои плейлисты, смотрите все видео, подписывайтесь на канал. Ну и как обычно, не подписался на канал, Спортпит дешевый покупал.